Всем привет, с вами я, Кристинка. И я буду показывать коллекцию своих пони. Вот. Это что мало это но я думаю, что она скоро большая. Так, начнем с вот этой пони. Так, ну, дроп. У нее голубые глазки и зеленые блядь какая-то там. И розовая стечка. и розовый тень. Она цветом голубого, и на ней немного вот здесь глазки, на это не видно почему-то. Она пегас, кончики крылья фиолетовые. У нее зеленая челка, вот здесь я взяла такую прическу, и белая грива. Дальше Какая-то помню, я не знаю, как я зовут. Это поделка. Она с крыльями, такими как уралики. У нее она розового цвета. На камере она почему-то фиолетовая. У нее фиолетовые он, темно глаза. И желтое длило. Глаза почему-то кристальные. них их не видно. Что вот, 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 кристальные но их не видно. Не видно, что они кристальные. Но они правда кристальные. Золото Грива. Катимарка Фладершай. Почему-то. И хвост Реалити только оранжевый. Это немного... Это правда как-то странно. Пони такая. Дальше. Сити Белль. Когда-то было такие... Такие пони были куда-то ну, она уже такая старенькая, грязная. Такая сити Бель, у нее зеленые глазки, все как у сити Бель, только вот здесь блестки, будто это магия. Наверное. И, наверное, вы уже знаете, что в каждую пони в ее гриву делают какие-то блестки. Немного странно тоже, что это немного не так. Видите, Марка с когда-то с ней. Мисс правильно? Это, это подделка, Лена. Да, это и есть подделка, потому что это из Китая. Это фон моего стреляла. Даша понял, вот такая памперси. С голубимыми глазками. Розового цвета, с желтой и белым памперсом. У нее и сестра Бельнет. Вот такая самая, вот ничего особенного тоже есть. Дальше вот такая пони. Карамелька. Розового цвета, желтым памперсом и розовая грива. Она единорожка, у нее есть бантик зеленой глазки. Пони искорка фиолетового цвета, с зелеными глазками, розовая грива и в грубом памперсе. У нее есть младшая сестра. Вот такая. Ее зовут Звездочка. Ну и в моем сериале одном, другом, ее звали Саша. Я ее перезываю на некоторое время в мультфильмах своих. Все такое самое, такое она единорог. У них папа или мама единорог. Я не знаю, может бабушка. Короче, я еще не придумала, почему она единорог. Просто так. Саша вот такая желтая пони. И, кстати, она у тебя подруга Саши то есть звездочки. Она ротового цвета, у нее зеленые глазки, она из гривы, похожа на из розового дерева, похоже на шай. и у нее розовый подгузник. Дальше у нас идет такая пони, самая первая моя из дружбы это чудо. Я, это тоже сноудрок, потому что вот две зеленые челки. Они цвета голова, у них э, голубые глазки и белая грива, при том они тоже пегасы. Мне так склалось, интересно. Так, вот эта пони, она была в наборе на Новый год. Так. Так, вот это вот такая самая, она маленький пегасик, у нее очень няшные маленькие крылья. И маленькая мальчика. У нее открытый рот. И котимарка розового цвета. Я не знаю, что это. Дальше пойдет лучшая подруга Snowdrop. Это я не знаю. она похожа на рарифрут. Поэтому она будет рарифрут. И у нее голубые глазки. Малиновая глива. На белом цвете. И кутимарка у нее какие-то там голубые. Тучки, розовый бантик. Apple Boom. Дальше идет такая пони рекорд. И лучшая подруга. Вообще-то это Кединс. А это Мелисса. Они лучшие подруги. И у них тьмарки-цветочки. Кединс розового цвета с розовой гель. На ней есть билетик. Билетик такой голубые глазки. Ну, почему такие одна фиолетовые, но здесь ее, у нее голубые. Мелисса желтого цвета с голубыми глазками, с красной гелевой. И вот такая вот цветочек. Дальше идут... Э